Фраза мужа: «Собирай манатки и проваливай с этой кошелкой на 3 недели». «Ко мне мама приезжает» сама по себе звучит как унижение и явное проявление неуважения, ведь она отражает его желание выставить жену за дверь ради того, чтобы продемонстрировать свою власть и угодить матери, при этом совершенно игнорируя, что дом и имущество являются общими и никто не имеет права так обращаться с супругом. И именно такие слова становятся не просто очередной вспышкой грубости, а доказательством психологического давления и попытки вытеснить партнера из общего пространства, что может быть квалифицировано как эмоциональное насилие, а в суде — как аргумент о недобросовестном поведении одной из сторон, ведь очевидно, что речь идет не о временной просьбе, а о демонстративном изгнании, унижении и нарушении права пользоваться совместным жильем, поэтому важно зафиксировать такие фразы, ведь они обнажают истинное отношение мужа, который не видит в жене равноправного партнера, а воспринимает ее как временного жильца, которого можно по своему усмотрению выставить за дверь и... Именно в этом заключается серьезность ситуации. Его слова превращаются в доказательство того, что он не уважает право другого человека и сознательно ущемляет их ради собственных интересов и интересов третьего лица. А значит, такие эпизоды становятся еще одним элементом в общей цепочке фактов, которые показывают суду, каким образом он обращается с супругой, и усиливают ее позицию при разделе имущества и в вопросах проживания. Его слова: «Собирай манатки и проваливай с этой кошелкой на 3 недели». «Ко мне мама приезжает» не просто звучали грубо и унизительно, они демонстрировали полное отсутствие уважения и попытку лишить жену права на совместное жилье, ведь дом, в котором они жили, являлся общей собственностью, и ни один супруг не может по своему желанию изгонять другого даже временно. И именно этот момент превращает обыденную бытовую ссору в серьезное доказательство психологического давления, потому что здесь проявляется не просто раздражение, а намерение вытеснить человека из его собственного дома ради удобства матери, что в юридическом контексте может быть расценено как нарушение прав и демонстрация недобросовестного поведения, ведь подобные высказывания отражают реальную модель отношений, в которой муж не считает жену равноправным владельцем и участником семьи, а видит в ней помеху, которую можно убрать, когда это выгодно. И в этом скрывается важная суть происходящего. Каждое такое слово, если его зафиксировать и представить суду, становится частью доказательной базы, показывающий систематичность унижения и давления, а значит, может сыграть решающую роль в процессе раздела имущества и определении дальнейшего порядка проживания. И чем чаще он будет позволять себе такие фразы, тем больше поводов у юриста использовать их как подтверждение того, что супруг сознательно нарушал право и выстраивал модель поведения, при которой жена подвергалась эмоциональному насилию, ведь лишить человека жилья, пусть даже временно, это не просто прихоть, а серьезное нарушение, способное повлечь последствия. И именно поэтому такие эпизоды важно фиксировать, хранить свидетельства и превращать их в аргументы, которые в конечном счете помогут доказать суду истинное положение вещей и восстановить справедливость, где один из супругов не сможет больше диктовать условия и пытаться подчинять себе другого, а будет вынужден считаться с законом, с равенством и с правами, которые невозможно отменить словами, произнесенными в гневе и после того, как муж, не стесняясь в выражениях, выкрикнул: «Собирай манатки и проваливай с этой кошелкой на 3 недели». «Ко мне мама приезжает», атмосфера в доме окончательно накалилась до предела, ведь в этих словах было не только унижение и грубость, но и явное стремление продемонстрировать власть, превратить жену в бесправного человека, которого можно выставить за дверь по прихоти и ради удобства третьего лица. И именно это сделало ситуацию особенно болезненной и одновременно юридически значимой, потому что подобное поведение говорит о систематическом нарушении прав на совместное жилье и может рассматриваться как форма психологического давления и эмоционального насилия, ведь по закону ни один супруг не имеет права лишать другого возможности пользоваться общим домом или квартирой, а тем более выгонять на длительный срок, и чем больше муж настаивал на своем, тем яснее становилось, что речь идет не о временной ссоре или эмоциональном всплеске, а о выстроенной модели поведения, где он считает себя хозяином, а ее — временной гостьей, и именно это обстоятельство превращает каждое его слово в доказательство того, что он нарушает баланс равенства, который должен быть в семье, и теперь, если жена будет грамотно фиксировать такие эпизоды, записывать угрозы, сохранять сообщения или искать свидетелей, это может стать решающим фактором в суде при определении не только раздела имущества, но и порядка пользования жильем, а также основанием для признания того, что его поведение создавало неблагоприятные условия для совместного проживания, и тогда его же слова о том, что она должна собирать манатки и проваливать, станут не выражением его силы, а доказательством его слабости, агрессии и неспособности уважать право другого человека, и чем дольше он будет продолжать в том же духе, тем больше он сам разрушит свою позицию,
ведь суд учтет не громкие заявления о долях и собственности, а факты систематического давления и унижения, которые подтверждают недобросовестность его линии поведения, и в итоге эта сцена, где он с высокомерием требовал ее ухода ради приезда матери, может оказаться ключевым моментом в деле, потому что она показывает суть конфликта. Там, где он видит возможность распоряжаться всем по своей воле, на самом деле возникает его поражение, ведь право и закон стоят на стороне равноправия и справедливости, а значит, жена, сохраняя спокойствие, фиксируя все происходящее и действуя через юристов, сможет превратить даже самые обидные и унизительные его слова в мощный аргумент, который приблизит ее к окончательной победе, когда муж с грубостью и холодным презрением выплюнул слова: «Собирай манатки и проваливай с этой кошелкой на 3 недели. Ко мне мама приезжает». В этот момент в воздухе словно повисла тяжелая тишина, наполненная не только обидой и унижением, но и тревожным осознанием того, что он переступил очередную грань, за которой его поведение перестает быть обычной семейной ссорой и становится прямым нарушением прав и человеческого достоинства. Ведь подобное требование фактически означает изгнание супруги из ее собственного дома ради удобства третьего лица, что юридически может рассматриваться как психологическое давление и создание невыносимых условий для проживания, и в этом проявляется настоящая суть его характера, стремление к тотальному контролю, желание демонстрировать власть, пренебрегая не только чувствами жены, но и самим законом, потому что в их совместном жилье он не имел права диктовать такие условия, а тем более принижать ее роль до уровня временной квартирантки, которую можно выставить за дверь, когда это удобно ему и его матери, и именно поэтому эта сцена становится центральным эпизодом всей истории, ведь она обнажает скрытые мотивы мужа. Для него важнее произвести впечатление на мать, показать себя хозяином, чем сохранить элементарное уважение к женщине, с которой он делит жизнь, и в этом его жестокость приобретает особую символичность, потому что в этих словах слышится не забота о доме и семье, а лишь демонстрация того, что жена для него всегда была фигурой второстепенной, которую можно принизить, выставить, унизить, и при этом быть уверенным, что это останется без последствий, но именно здесь начинается его ошибка, потому что такие слова — это уже не просто эмоции, они становятся доказательством для суда, фиксируются, запоминаются, могут быть подтверждены свидетелями, а значит, превращаются в оружие, которое рано или поздно обратится против него самого, и чем больше он будет повторять подобное унижение, тем сильнее будет выстраиваться доказательная база против него, ведь в глазах юриста и судьи подобные эпизоды ясно показывают, кто именно разрушает семейные отношения и создает атмосферу страха и давления, и в этой ситуации жена, несмотря на всю боль и унижение, должна сохранить хладнокровие, потому что именно ее способность выдержать, записать, зафиксировать, собрать каждое его слово и превратить в факт станет решающим инструментом, и тогда его агрессия, его гордые и унизительные выражения, его грубые указания, где ей жить и когда уйти, будут звучать не как проявление силы, а как признание вины, потому что он сам демонстрирует миру свое истинное лицо. Человека, который не уважает равенство, который нарушает нормы, который считает, что любовь и партнерство можно подменить приказами и унижением, но в конечном счете именно это и станет причиной его поражения, потому что там, где он хотел поставить точку, начинается новый виток борьбы за справедливость, и его же слова о том, что она должна собирать манатки и исчезнуть на 3 недели, станут кирпичиком в огромной стене доказательств, которая в итоге рухнет на него в суде, лишив его уверенности, что все можно решить грубостью и давлением, и тогда он осознает, что настоящая сила не в том, чтобы выгнать человека из дома, а в том, чтобы уважать и сохранять то, что было построено вместе, но это понимание придет слишком поздно, когда слова уже превратятся в улики, а унижение станет поворотным моментом, после которого исход конфликта предрешен.